Всем привет! С вами Светлана, и вы на канале «Томат по осени считают». Сегодня уже 16 августа. Да-да, осталось всего 2 недели лета. Хотя я очень надеялась, что лето продлится, но судя по нашей иркутской погоде, этого не скажешь. Вчера был дождь, сегодня идет дождь, и еще 2 дня обещает нам гидромедцентр. На огороде все настолько сыро, в теплице все очень сыро. Я очень давно хочу вам показать томаты в своей второй теплице, и никак у меня не получается. И вы думаете, я сегодня пришла это сделать? Нет. Сегодня у меня очень важный день. Я еду в Иркутск. Важный день, дающий право относительно спокойно прожить последующие 3 месяца. Или не прожить. Тьфу-тьфу-тьфу. В общем, если все нормально, я просто обещаю, что я приеду сегодня и сниму вам видео, в котором покажу, какие помидорки растут у меня в этой теплице. Вот как можно не показать вот такие огромные помидоры? Мне и самой очень хочется их взвесить, потому что вес их, по-моему, превышает уже 500 грамм. Ну, просто красавцы, посмотрите. Кстати, это та теплица, в которой у меня необыкновенные запахи, потому что здесь базилик, томаты. Вот опять я тут вырвала мяту, которая цветет. Посмотрите, вот это вот все дает такой замечательный аромат. Просто сидишь, вдыхаешь это все. Ну, в общем, я обязательно постараюсь сегодня сделать все. Иначе лето кончится, а я вам так ничего и не покажу. Ну, посмотрите, какие красавцы. Ай-яй-яй, красавцы. А вон те, это легенда Тарасенко. Ну, в общем, все. Пока, до вечера. Нет, еще не пока, потому что я пришла вам показать свои астры. Ну, красотки же. И георгинчики тоже. Посмотрите, какие красавицы. А вот необычный какой цвет. Ну, в связи с дождями, конечно же, выкопали чеснок. Я его еще до ума не довела. Ну, сказать, что вот он прямо очень-очень крупный, я не могу. Ну и не мелкий. Хороший сибирский чесночок. У меня тут 2 сорта. Один из 5 зубков, а второй из 9. Ну что, нет, ну правда, он не мелкий. Он хороший чесночок. Вот он такой красавчик. Еще не чистил, нужно будет сегодня заниматься. Почищу чесночок, обрежу все лишнее, а потом вам покажу. Можно взвесить. А почему взвесить? Потому что видела, что в Ютубе кто-то взвешивает. Интересно же. Смотрите, какой шикарный дерен. На улице очень влажно, и он прямо такой мощный, разросся. Смотрите. И гортензия. Не знаю, успеет зацвести или нет. Может быть и нет.
Посмотрите, какая шикарная выросла капуста Карафлекс. Она очень плотная, очень плотная. Я срезала, взвешивала до 1,5 килограмм. От 300 кг, меньше 300 кг не было. Очень красивая на вид, потому что у нее конусообразная форма. Я ее, когда срежу, вам обязательно покажу. Но эти небольшие дырочки вообще ни о чем, потому что в этом году я капусту не обрабатывала вообще. Вот тут кто-то немножко подгрызает, но у меня маленькая внучка, ей 3 года, и поэтому я ничего в этом году не обрабатывала. Ну, капуста выглядит неплохо, у меня вся капуста в этом году очень хорошая, и не только в этом, а каждый год. Обязательно срежу и покажу вам эту красавицу. Это такая уже у меня мегатон. И не забывайте, что капуста у меня высажена была очень поздно. О, вот это вот уже, наверное, 3 килограмма или 4, не меньше. А Карафлекс, которую сейчас я вам показывала, она вообще была высажена 9 июля. Заглянула к помидоркам. Ну, это такой у меня коротенький утренний обход. Ох, надо снимать. И все, времени нет. Золоченый беляш подрастает. Расти, расти. Ты хоть и некрасивый, ты хоть и кривой, но вкусный. Ну ничего, помидорки, я скоро к вам приду. Лук, ой, в кадр не помещается. Лучок. Так, как дела у нас с огурцами? Огурцы, подождите меня. Так, сейчас немножко отодвину. Наоборот. Вот так. Чтобы они не выглядели совсем огромными. Вот он, любимый пероноспороз. Листья безобразных огурцов. Да. Лето заканчивается, к сожалению. Притаился кабачок. Но, кстати, кабачки я вчера увезла домой очень много, но далеко не все. Так вот, притаился кабачок, но еще более притаился здесь патиссончик. Ох, как поздно все в этом году. Ох, как поздно. Вот они. Только хотят порадовать меня. Может быть, еще успеют. Понятия не имею, успеют ли в этом году вырасти тыквы. Ну, даже себе представить не могу. Вот они лежат. Ох, какой красивый цветок. Посмотрите. Прямо целое солнце. Вон они, видите? Вон они. Ну, неизвестно. Ох, ну и цветок. Посмотрите, посмотрите рядом с моей рукой. Он больше моей руки. Ах, красавец. Ну ты король. Ну ладно, давайте растите. А вот здесь есть у меня еще порционные тыковки, но их так мало. Там вот большая лежит. Ну, в общем, таких тыковок очень мало. Вот, видите, здесь. А ведь тыквы в этом году были посажены мной как никогда рано. В мае были посажены. В середине мая. То есть по иркутским меркам это очень рано, все хорошо посажено. Посмотрите, сколько ягоды не собранные.
Но если сегодня не будет дождя, то нужно собирать ягоду. Вы чувствуете, сколько я себе дел приготовила? Знаю, что не права, снимала перцы и вам не показала. Ну, не права, конечно. Но вот когда буду снимать остаточки, там обязательно все-таки покажу, обещаю. Так вот, сколько я себе дел приготовила. Собрать ягоду, показать перчики, снять видео, почистить чеснок. Ну, не знаю. Посмотрим. Ну вот, смотрите. На берегу почти осень. Туман, реки не видно вообще. Листьев сколько желтых. Привет, березки. Ну вот увидела на реке туман и не выдержала, решила сходить. Как все меняется. Смотрите, это просто фантастика. Это просто фантастика. Сколько мы с вами заливов увидели разных. Вернее, залив один. Но как он по-разному выглядит. Даже не верится, что 6 часов вечера и вот такой туман. И тишина. Даже не хочется громко говорить. Я Андатре принесла кусочек хлеба, но я сомневаюсь, что она сейчас выплывет, потому что, наверное, в это время уже Андатра спит, я так думаю. Но сейчас попробуем. Мне кажется, туман еще гуще стал. А нет, смотрите, хорошо виден противоположный берег, его отражение в воде. Ах, как красиво! Но по ощущениям абсолютная осень. А было ли лето? Ко мне прилетела оса, а я их боюсь. У меня есть видео, которое я снимала, когда приехала сюда весной. Снимала, по-моему, 2 мая, и называется оно «У природы нет плохой погоды». Оно мне очень нравится. Если кому-то интересно, обязательно посмотрите. Ай, как красиво, Боже.
еще у меня хорошая новость. Доктор сказал, что я могу спокойно жить очередные 3 месяца. На этом я всем хочу сказать пока. Берегите друг друга и живите так, чтобы каждый день приносил вам только радость и запоминался надолго. Все, всем пока.